Снова дождь, да еще какой. Ветер. Ой-ё. Что толком не просохла земля даже. Вот такое вот творится у нас сегодня. Ого. Да. Давно у нас такого не было. Что творится? 7 град даже. И град. И дождь. Ай-яй-яй. Там черным. Даже не видно дома ближние. Такая у нас сегодня погода. Даже ветер какой-то завывает прямо. Прям завывает. Мои бедные гиацинты нагнулись вниз. Ветер их, дождь повалил. Надо потом подвязывать, лежат. Не так большая шапка еще. Дождь.